Черная пантера. Паля ни с кем не была дружна, ни с матерью, ни с кем. А здесь такая любовь непрерывно моет ее, чистит. Какая она по возрасту, не знаю я. Моя-то юная. И ухо выше вылизывает, ухо. А то ухом не вела. Коробкой голубь сидит, а это кошки рядом. Хищники, вот она заглядывает. Вот Паля и черная. Вот, а тут из подпола привезли белого. Вот они на него смотрят. Увидали, как он на них уставился. Белый пришел, а? Белый. Ну, вон они, как она вьется. Так, Паля пошел разбираться. Это я сегодня голубять, я двухэтажную заберу. Проверяйте сразу микрофоны, чтобы отключены у вас были. Коробка такая. Коробка. И там у меня 2-3 голуби сегодня заболели. Уже больше 10 заболели, убрал. А тут занятие. Тоже. О! Паля, что-то надулось. Наширшило. А вон где? А вон Бонди спрятался за стул. Паля крадется к нему. Свою территорию отмечает. Занятие воскресное. Помолимся. Черную Палю обихоживает. Никого к себе не подпускает. А вот с этой бродяжкой сроднилась.